Аускультация легких. Для начала я должна объяснить пациенту суть методики, а также взять у него согласие на проведение этой методики, обработать руки антисептическим раствором и обработать фонендоскоп. Начинаю аускультацию легких. Симметричным путем иду от точки над ключичной справа, также слева. Далее под ключичной справа, слева. Далее это получается второе межреберье по средней ключичной линии. Далее третье, четвертое, пятое с правой стороны, а с левой помним, что располагается сердце. Далее я начинаю прослушивать все по средней подмышечной линии. Идет третье, четвертое, пятое межреберье. То есть также иду симметрично. Третье по средней подмышечной линии, четвертое и пятое межреберье.